Я Евсеев Леонид, сержант первого прикордонного загону, город Мариуполь. Полномасштабку мы встретили в городе Мариуполе в родном. Были в городе, потом нас завстали были, потом опять в городе. У нас группа была шесть человек. Мы там удерживали позицию потихоньку. Потом нас попросили помочь соседним. Соседи их сильно зажали. Мы с братом бегали с подстольников, накидывали по кацапам. А их прикрывало две бэхи, единичка и двойка. Пришла бэха от нас через дом. Там семья была с детьми, с маленькими. и молодежь была, и взрослая женщина. Я потом, я сидел перед этим, видел, как она ишла шла с сумками, с повязками, чтобы ее не застрелили. Пришла бэха первого попадания, получается, в дом попала. Четко она стояла, стреляла это Бэха до тех пор, пока дом полностью факелом не взялся. Там джипик стоял, Тойота около двора, хозяйство куча не было. Ну, в общем, сожгли целиком, никто оттуда не вышел. Танк выезжал, стрелял по домам. Там один дом стрельнет, два дома может пропустить. Потом минометка пыталась искать. Уже когда нас срисовали полностью, я там перебегал, хотя мне брат такой кричал, не бежит, и на снайпера выходишь. по тебе и так расстрелял. У меня танчик поймал, свет выключили. Когда очнулся, уже меня что там спрятал. Короче, если бы он меня не зацепил, не спрятал, меня утянули, тогда забрали к себе. А так потом мы уже когда трехсотые были, сидели на пункере. Ну, и меня азовцы, пацаны, там большой телевизор повесили. Говорит, дед, смотри, говорит. Говорит, красавцы, к ним танк идет, говорит, по улице, говорит. А они, говорит, дед на асфальте, говорит, рожки набивают, килишуют, говорит. Осталось пятером уже их. Одного забрали, говорит, раненого, и, говорит, они уже... Там собираются бой держать дальше, говорит, с автоматами, говорит, против танчика. Говорит, классные пацаны, говорит. Привет, родная. 10 апреля 23 -го года обменяли нас. Знаешь, когда летишь на самолете, на старом самолете, походу, больше, чем мне. В мешках сидим, все, и летим. А рядом со мной Карифан Толик Исиров. Ну, это братан, который мы с ним вместе на, на службу ездили, все. Этот самолет рейс, бах, рейс, бах. говорю, пацаны, говорю, нас застали, не завалили. В Марику, говорю, в плену не убили, говорю. Вот тут мы точно где-то упадем. Они, дед, рот закрой. А Толян сидит и говорит, дед, нас на обмен. Я говорю, откуда ты знаешь? Вот посмотришь, мы на обмен летим. 53 килограмма в бурках во всей одежде. Было. Это бурки зоновские. Пацаны смеялись. Дед, ты сказал их сопрешь, нафиг тебе эти бурки? Я говорю, дома говно, я говорю, буду в колхозе тортать. В них. И когда я выхожу, пацаны смотрят, дед, ну как ты умудрился? На рентген пошел, у меня тут осколок торчит с ноги, я вытащил. Ну, там такие мелкие они сами вылазили, я даже не понимал сразу, что ну кровь, да и кровь засохла что-то, она там с подствольника то фигня, то такое, мелочи все. Ну, зато у меня теперь закрыта черепо мозговая есть. Я каской тогда это, когда танков поймал, мы потом уже сидели, не мог понять, что у меня с головой так, это больно так было. Сиду, а у меня кусок щебенки, я просто каской ее разбил. Первый раз в жизни каску застигнул. Обычно бегал растегнутая была, тут застегнул что-то. Постоянно все лечения, все это. Ну, ты, ты понимаешь, что такое, когда ты бомж, и тут ты уже не бомж. У тебя есть уже жилье. Когда ты сидишь, у тебя пенсия, и ты должен 15 тысяч платить за квартиру. И за что жить потом? Дійсно хвилюючий важливий день а, сьогодні від засновного проекту «Серце Ріната Ахметова ми будемо передавати ваші новорічні родини цю затишну власну квартиру. Пропоную роздивитися і вже поділитися емоціями. Це е, можливість. І власна гаряча вода, ось опалення, uh -huh. ось гаряча вода. Ви регулюєте. Тепло вам, ви пинкнули, не сплачуєте. Треба трошки підтопити, включили, тобто це вже по-сучасному, uh -huh. заходить в кожну квартиру і ви самі регулюєте. Ось така велика ріната. Да. І наш портрет вже знайшовся. Це Ніколаю перед війною. кстати, недавно ностальгировали, смотрели вот это. Вы как почувствовали, вспоминали, что было до войны. О, да, ё моя, сколько тебе? Дякаво, закидайте. Міста багато. Дуже важлива місія від засновнику проєкту Серце зовсталі Ріната Ахметова передати вам цю власну квартиру. Дякуємо вам за все, що робите для нашої України, для нашого майбутнього, для наших дітей. Дякуємо вам і сподіваюся, ви будете тут щасливі. Це для вас. Дякую большое, дозвольте да. вас обійняти. Дякую. Большое спасибо. Большое спасибо Ренату Ахметову за то, что нас не забывает, земляков своих. Особенно большое спасибо, когда я вышел с плена, я пять месяцев лечился если бы не вы, я не знаю, где б я что проходил, где б я все это восстанавливался, все обследования, все лечение. Я вышел с плена, я вообще еле входил. Так что это тоже надо учитывать. Главное, что є результат, головне да. здоровье, потому что мы имеем что задание ведь нашего засновника. Здоровье ⁇ это базовое. Не хватает слов, чтобы выразить то, что мы испытываем, и то, что действительно это не просто какие-то красивые слова, не просто где-то что-то. Это реальная забота, реальное, так сказать, человеческое отношение к защитникам нашей ну, любимой Украины. Да. Завданням нашого проєкту є від реабілітації до самореалізації, тобто допомогти поступово кожному нашому захиснику пройти цей шлях. Це і ментальне здоров'я, фізичне здоров'я, це як сьогодні забезпечення власним житлом, якщо він має першу або другу групу інвалідності. Тобто це певний шлях, і далі вже його нове майбутнє або в цивільному житті, або коли наші військові продовжують свою службу. Привет, привет. Заходи. Здорово, братан. Не ждал? Не ждал. Очень доволен. И еще и рядом тут будем друг к другу ходить в гости. И хотелось бы, чтобы еще тут круг побратимов расширился. Уже бы сделали свой кружок. Мы с ним по всем зонам вместе прошли. Пять сезон строгого режима, мы с ним. Как вышел с полона, пока проходил лечение, скитались по съемным квартирам. Ну, сейчас, конечно, свое житло ⁇ это вообще неописуемая поддержка. Огромное спасибо Ренату Леонидовичу, проекту ⁇ Сердце ⁇ за встали. Очень рад за Леонида вообще. Ну так по тебе и вечно били по тебе туда. Ты как пойдешь туда, так тебе и жахнет по тебе. Сколько раз это было? Хорошо. Кто со мной был рядом, все живы. Ну, сегодня уже первые гости. Так. Первое в новой вашей оселе. Бачу посмешки, дуже задоволена, що вам все сподобалось. Хотілося б поговорити трошки про майбутнє. Знаєш, ви проходите важку реабілітацію після всього, що було пережито. Які плани на майбутнє? Ще трохи підлічитися трошки, треба. Почути. Потім вже подумати, щось про майбутнє. То ли до внуків з'їздити, треба в гості. Піду да. після Нового року, може навіть вчитися, піду знову вам в тему предложили, тем более я сам на себе это испытал, что надо там и психологию продвигать, и то, и то. Я хочу центр открыть для пацанов, не только для пацанов, чтобы... Что у нас же не только завстальцы, у нас же сколько он военных сейчас ходят. Но психологов хороших мало.